Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие, добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Очень важные события со дня на день. Что ждет, что будет в течение ближайших 3-5 дней. Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, интересно. За кого-то вы будете очень переживать. Тут тревога, переживание. Знаете, вот человек на нервах, а потом такое расслабление идет, да? Вот отпустит вас эта ситуация, закончится какой-то страх, тревога закончится, либо все закончится очень хорошо и положительно. Смотрите, либо вы уже за кого-то переживаете, либо начнете переживать, буквально там в течение суток. Вот дойдете до просто пика эмоций, а потом вас отпустит, а потом вся эта ситуация распадется, рассосется. Вот здесь у меня идет не просто предсказание, здесь еще к вам призыв и обращение. Научись контролировать свои эмоции. Не надо жить постоянно в каких-то темных красках. Да, понятно, все в жизни бывает. Да, там бывают ситуации, когда там понервничаешь, распереживаешься. Но вы зашли на эту отсыпку, чтобы получить правильную информацию, что все будет хорошо, что все хорошо закончится. Держите себя в руках, не доводите себя до вот такого полуобморочного состояния. Вы знаете, как сами себя накручиваете. А потом могут быть и головные боли, и проблемы со сном, и с желудком могут быть проблемы, да, на нервной почве может быть и расстройство, и, не дай бог, запор и прочее, прочее. Поэтому, пожалуйста, держите себя в руках, понимайте, что все закончится хорошо, и все ваши вот эти страхи, переживания, все пустое. Вот. Все закончится просто замечательно. Не надо так нервничать, не надо, не доводите себя. Так, дальше, с правой стороны. С правой стороны у меня какая-то интересная поездка. Причем поездка то ли с друзьями, то ли с родственниками, то ли вы куда-то поедете, там с кем-то встретитесь, знакоменьким. Но хорошая поездка на самом деле. Вы почему-то не хотите ехать, либо как обязательство какое-то, да, что я не хочу, но надо, да. Ну что поделаешь, надо. Вы вот приедете на место, ой, как там хорошо вам будет, вы столько удовольствия получите, так приятно, так душевно, и весело, и интересно, и даже какой-то интенсив у вас там произойдет. Но прям отдохнете, и душой, и телом отдохнете. И общество очень такое хорошее, положительное. Так, следующий момент. От вас идет змея и кусает какого-то человека. Человек при этом начинает перед вами кланяться. Здесь ничего плохого, наоборот, хорошее. Смотрите, есть какой-то человек, который о вас не самого лучшего мнения. Допустим, человек сомневается в ваших умственных способностях. Человек вас не оценил, недооценил. Человек, например, не считает, что вас нужно слушать, да, либо что вы способны на какие-то мысли, действия, да, может быть, что вы обладаете какими-то глубокими знаниями. А вот этой змеей вы человека и шокируете, и знания свои покажете, и этого человека на место поставите. Да. Что-то вы такое выдадите, что-то скажете, какие-то свои прям знания, да, либо опыт, прям наружу вылейте. И человечек просто в корне поменяет свое мнение, либо ощущение от вас. Причем, я так понимаю, по поклону будет извиняться, и говорит, надо же, а я думал, что ты там недалекого ума, либо что ты там, кроме, не знаю, кастрюли и готовки ничего не знаешь, да, у тебя такие серьезные знания, ты такой мудрый, умный человек, а ты такая прям начитанная, да.
прям знаниями пропитанное, да, очень сильно поменяются отношения, и в принципе вы будете довольны, ведь вы этого человека действительно по правилам, по справедливости поставили на место. Да, вы скромный человек, да, вы не кичитесь своими знаниями, да, может быть, у вас нет академических знаний, но при этом у вас есть колоссальный жизненный опыт, и вы человек, который склонен к самообразованию. Вот оно, ваше самообразование, вам и пригодится. Слушайте, ну прям уважать вас станет, да, так прям авторитет обретете в глазах этого человека. Да, этот еще человек, наверное, рассказывать о вас будет. Еще и другие люди уже так, знаете, будут на вас смотреть с таким заискиванием, да. Ведь вы такая умная. Ведь вы умеете, либо знаете больше, чем другие. Так, здесь какая-то дверка небольшая вышла. Двери какого-то дома, либо двери какой-то организации перед вами откроются. С правой стороны вышло. Может быть, вы долго ждали этого события. Может быть, вы в принципе не ждали, да, вот как приглашение вам придет посетить такой-то дом, такую-то семью, либо сходить там в такую-то организацию, да, посетить такой-то кабинет. Для вас это будет большой неожиданностью, но я вижу, что с правой стороны вам это будет приятно. Как-то вы начнете прям переживать, собираться, кто-то наряд будет подбирать, кто-то, может быть, какие-то документики будет искать. Но, тем не менее, приглашение, вот оно идет. Идет, может быть, знаете, как смс-кой, либо телефонный звонок, да, как-то вас еще и пригласят необычно. Так, следующий момент. Здесь у меня очень красивая женщина, а за ней два мужчины, как две голодные птицы, прям следом летают. Девушки, женщины, возможно, одновременно два мужчины будут оказывать вам знаки внимания, добиваться вашего расположения, ухаживать за вами, там, приглашать вас куда-то. Либо, например, если вы в паре, в браке, да, то у вас появится поклонник, и вот ваш муж, жених, и поклонник начнут за вас там права качать, да. Там один говорит, она моя, другой говорит, а кто это сказал, да, может, она меня выберет. В общем, какая-то потасовочка намечается. Вам это будет неприятно, вот в прямом смысле слова, да, вам неприятно назойливое внимание, вам неприятно, когда мужчины там друг друга мутузят из-за вас. Девочки, представьте, что вы прекрасная леди, и это рыцарский поединок, да, когда мужчины за вас сражаются. Ну, это природа мужчины, да, мужчина, он по природе такой, да, ему будет там побороться, там, добыть этого мамонта, там, утвердиться, что он там самый крутой, да, самый сильный лидер и прочее, прочее. Относитесь к этому по-философски. Вот представьте, куча женщин, за которых никто не дерется, да, никто не выясняет отношения, а за вас вон сразу двое и друг друга прям в клочья рвут. Либо сразу два мужчины вас добиваются. Ну, пользуйтесь этим, пользуйтесь в прямом смысле слова. Да, не надо от этого отворачиваться и не надо от этого отходить. Вы прекрасны, слова нет, да, вот мужчины теряют ум от вас. И на очень яркие действия, поступки становятся способны. Это замечательно. Вы их заводите, вы их зажигаете. Возьмите из этого выгоду. Это будет правильно. Так, над головой у вас выходит корова. Хвост подняла, рога опустила. Корова худенькая. Возможно, в ближайшие несколько дней вас ждут больше траты, чем доходы. Да, трат будет гораздо больше, чем доходов. Девочки, мужчины, кто меня смотрит, мои хорошие, в жизни все бывает, но вам тут такой совет по вот этим опущенным рогам: отнеситесь критично к своим тратам, к своим расходам. Понятно, что все хочется, все надо, особенно те, у кого дети есть, да, дети — это прям совсем уж растратная статья идет расходов, поэтому научитесь считать, научитесь планировать, научитесь распределять свои средства. Здесь на ближайшие дни, к сожалению, расходов больше, доходов меньше. Если вы работаете и вам обещали, что будет зарплата, будет какая-то выплата, там, пенсия, премия, кто-то деньги отдаст, нет, придется подождать. Этого не будет в ближайшее время. И берегитесь таких моментов, когда вы на кого-то понадеялись, да, и ждете, что ой, мне же пообещали, а этого может не произойти. Да, у вас всегда должен быть какой-то НЗ, который на всякий случай у вас где-то припрятан.
и вы понимаете, что вы можете этим воспользоваться. Старайтесь его не трогать. Да? Откладывайте, собирайте, но не трогайте. Расходов, к сожалению, будет больше. Так, для тех, кто работает сам на себя, либо работает в сфере собственного бизнеса. Здесь очень какие-то занимательные разговоры вас ждут. Разговоры то ли с коллегами, такими же предпринимателями, как вы, то ли, может быть, с людьми, которые дают какие-то консультации. Здесь очень много интересного узнаете, много нового. Какая-то прям польза идет, польза и желание применить. Может быть, какие-то новые технологии, может быть, какие-то новые подходы, о которых вы раньше не знали, о которых вы раньше не слышали. У вас вот в бизнесе на ближайшие несколько дней больше идет как опробирование теории на практике. То есть вы получаете новые знания, вы получаете новые, как говорится, подходы, и вы вот прям горите, чтобы попробовать по-новому, по-другому. То есть больше вы как в научной деятельности, да, экспериментики такие будете ставить. Что касается вашей основной работы, ну здесь все ровно, стабильно, без особых изменений. Вот как было, так оно и продолжается. Так, для тех, кто работает на кого-то, то есть вы работаете на работодателя, да, можете работать в маленькой фирме, либо на огромном предприятии, неважно. Для тех, кто работает на кого-то, здесь вас явно будут хвалить, у кого-то отыграется, что будут выделять, да, в пример могут ставить, могут вот прям при коллективе вас похвалить, могут даже какое-то задание дать, вот знаете, с целью там показать, что именно вам доверяют. Это будет очень приятно вам, приятно тем, кто к вам хорошо относится, и очень неприятно тем, кто вас на дух не переносит, кто вам очень сильно завидует. Смотрите, от одних людей идет похвала, улыбки, уважение, там, почет, пожатие руки, а от других людей какие-то очень ядовитые высказывания в ваш адрес. То есть люди могут цеплять, задевать, критиковать, да, вот как негативить могут. Мои хорошие, здесь бы не помешал вам оберег, либо, если вы там принципиально оберегами не пользуетесь, когда вы говорите с неприятными людьми, либо люди вам говорят неприятное, старайтесь вот сделать такой кукиш, да, либо дуля, смотря как у кого называется. Кстати, напишите в комментариях, как у вас это называется. В моем детстве говорили кукиш или дуля. Да, вы делаете вот такую фигурку из пальцев и стараетесь вот в карманчик положить руку, либо как-то за одежду спрятать, да, и в сторону этого человека показывать. Куда этот человек поворачивается и вам говорит туда, и вы вот поворачиваете ему навстречу. То есть очень хороший защитный знак на самом деле. Недооцененный, но он реально вот спокон веков именно от дурных слов, от нападок и от сглаза очень хорошо помогает. Так, здесь у меня женщина ребенка куда-то тащит. Мои хорошие мамы и бабушки, если ваши дети ходят в детский сад, в школу, в вуз даже, да, даже подростки могут страдать, здесь какая-то учительница, либо какой-то преподаватель, да, женского пола может немножечко перегнуть палку и, например, вашему ребенку, ну, не только плохую оценку поставить, но еще и, например, там какие-то обидные слова сказать, да, либо оскорбительные слова сказать. При этом эта женщина будет обвинять вашего ребенка. Но видите, даже по картинке, женщина большая, высокая, ребенок маленький, да, который не может за себя постоять. Да, возможно, конфликты в учебных учреждениях от школы до вуза. И вам здесь предлагается принять очень активное участие на стороне своего ребенка. Что бы вам там ни говорили педагоги, преподаватели, вы должны защищать своего ребенка. Вот именно как на ребенка нападают. Еще и ребенка пытаются выставить виновным. Но мы ведь с вами понимаем, каким бы ни был ребенок, он все равно ребенок. Уровень развития ребенка, уровень активности мозга намного ниже, чем у взрослого человека. И если взрослый человек допустил такой конфликт, значит, первопричина все-таки во взрослом человеке, а особенно в педагоге. Их же учат, да, их же сколько лет учат. У них же эти уроки психологии есть. Да? Они должны уметь справляться с детьми без конфликтов, без критики, без вот всего этого негативного. Но если произошло, девочки, защищайте своих детей. Мужчины, защищайте своих детей. Вы нужны своим детям.
Важно поддержать своего ребенка. А представляете, напала на него какая-нибудь там преподавательница, не сполна ума, и еще и вы, собственный родитель, тоже начинаете там ругаться, критиковать. Это же ужасно, это просто ужасно. Вас тут предупреждают: не верьте взрослым, верьте своим детям. Так вас предупреждают. Так, следующий момент. Состояние здоровья. Мои хорошие, но где-то вы за собой не доследите. Мне тут идет какое-то общее слабенькое состояние, очень похоже на ОРВИ. Там боль в горле, боль в голове, там ухо может заложить. Вот такое состояние идет. Но здесь вы именно где-то не доследили. Либо с каким-то, может быть, больным пообщались, либо где-то там вас протянуло, может быть, не по сезону, не по погоде вы были одеты. Сразу вам говорю, что это именно ОРВИ. И здесь будет очень важно сразу же о себе позаботиться. Не рукой махнуть, да, и сказать: да ладно, пока ноги носят, буду ходить, а именно принять таблеточки. Кто против таблеточек, примите, например, что-нибудь природное, там, отвар липы хорошо помогает. Кто-то, например, я знаю, лечится более горячительными напитками, но тем не менее о себе нужно позаботиться. У вас, смотрите, если вы почувствовали симптомы и ничего не сделали, вы можете через там, не знаю, сутки уже прям себе совсем плохо почувствовать. Старайтесь именно себя пожалеть, полечить, пролечить. Если нужно там дома остаться, лучше останьтесь дома. Пересидите вы этот один день, принимайте микстуры, таблетки, либо травяные какие-то сборы. Да, поставьте себя сами на ноги. Не доводите до тяжелых состояний. Не доводите. Вот такой совет прям идет. Так, еще. Какая-то лень идет, лень, но это не вы ленитесь, это кто-то из ваших знакомых, либо родственников, либо близких людей, кто-то будет очень сильно лениться, и вас это будет очень сильно раздражать. Ах, мои хорошие, что вам сказать? Никак вы на этого человека повлиять не можете. Там крики, упреки, укоры, это ничего не поможет. Человек, еще больше будет лениться, либо начнет вам врать, откровенно врать, там, прикидываться смертельно больным, симулировать какие-то приступы, рассказывать вам какие-то там небылицы, да? Зачем это нужно? Не нужно. Видите, человек ленится, у него на это причина есть. Может быть, у него упадок сил, либо какое-то разочарование, да? Ведь часто люди в стрессе, они тоже очень такие ленивые становятся, они не могут себя заставить что-то делать. Видите такую ситуацию, дайте человеку сутки, да, сутки, а лучше там пару дней дайте, и потом посмотрите, что будет дальше. Да, у человека такое состояние, вот прям апатия. Тут не просто лень, а даже какая-то апатия идет. Это не на пустом месте. Это не просто так, что ох, я не хочу, буду сидеть, плевать в потолок. Нет, там что-то произошло, что-то случилось. Человек справится с этой ситуацией, потом вам расскажет, да, и желание появится двигаться, да, все это пройдет. А заставлять, кричать, портить себе нервы, портить нервы этому человеку, ни к чему хорошему не приведет. Так, мои хорошие, кто у меня тут в паре, в браке? Ваш партнер прям какого-то гуся принесет. Гусь – это добыча, и добыча хорошая. По гусям обычно проходят не деньги, но какие-то серьезные поступки, покупки, приобретения. Да? То есть ваш партнер вот прям чем-то вас порадует. Без предупреждения, без всяких намеков. Просто приходите, например, вечером с работы, либо ваш любимый приходит с работы и такой: на, держи. И вы такая: надо же, молодец, да? Молодец, прям что-то очень хорошее принесет, очень вас порадует. И вот я вижу, вы посидите, поговорите, и прям такая еще романтика у кого-то начнется. Да? Настроение хорошее, почему и нет? Так, а для девушек, кто только встречаются здесь, у вас больше как, не знаю, телефон, разговор по телефону, либо при помощи телефона, то есть это может быть какие-то мессенджеры. Почему-то, может быть, не получится встретиться, то ли у вас, то ли у вашего партнера, какая-то занятость, какая-то беготня, усталость, опять же таки, чувствуется. Больше по телефону будете общаться, при помощи телефона будете общаться. Это не смертельно, это не критично, это нормально, да? Это жизнь. Вы знаете, как навалилась работа, навалились какие-то дела, да, может, погода еще испортилась. Поэтому не вижу прям, что вы лично встречаетесь, но вижу, что вы в телефонном режиме связь поддерживаете.
Так, еще какая-то взрослая прям совсем женщина со своими проблемами будет требовать очень много внимания. То ли она с вашей стороны, то ли она со стороны вашего партнера. Прям будет раздражение на эту женщину. Но вы держитесь, не провоцируйте скандалы, не провоцируйте конфликты. То есть она сейчас таким раздражителем побудет пару, может быть, дней, потом все будет опять как всегда, да, все будет нормально. Может, действительно что-то случилось, да, может, действительно что-то надо, либо она там чего-то испугалась. Ничего, все это уляжется, все это урегулируется и будет как раньше. Так. Куда-то вас дорога заведет, либо вас кто-то отведет, либо вы по чьей-то наводке пойдете. Какое-то необычное, новое для вас место. То ли покупки вы там будете совершать, то ли вы какой-то сервис там будете получать. Но, в общем, вам понравится, вам очень и очень понравится. Да? Куда-то придется, наверное, ехать, либо какой-то маршрут, да, может, петлять немножечко будете. Но, тем не менее, результат, я вижу, будет очень хороший. Вот вам понравится. Сервис хороший окажут, либо какие-то покупки прям такие по низкой цене, хорошего качества, да, можете себе что-то приобрести, прикупить, и прям будете очень-очень довольны. Так, девочки, женщины, у кого-то идет встреча с человеком, которого вы менее всего хотите видеть. А этот человек, наоборот, хочет вас увидеть, а вы не хотите видеть, а он хочет. И прям где-то будет вас поджидать, подстерегать. Мне почему-то кажется, то ли возле работы, то ли возле дома. Да, прям, ой, как этот пост держит, да, ходит туда-сюда, ждет, пока вы придете. Нужны. Вы для чего-то этому человеку нужны. Там в голове у человека какая-то мысль, какой-то план, какая-то идея. Ну, как всегда, что-то хитрое, неприятное. Но человек в очередной раз попытается испытать судьбу и проверить, насколько вы, например, доверчивы. Да? Имейте это в виду. Но вот встреча произойдет точно. Так, еще. Здесь какая-то прям репка организовалась. Либо много претендентов на одну маленькую репку, либо люди, наоборот, друг другу помогают, чтобы эту репку вытащить. Вы в числе участников. Не на первом месте, сразу хочу сказать, но и не на последнем. То есть, если будет какое-то распределение, вам что-то достанется. Пусть не столько много, пусть не столько, сколько хочется, но что-то вам достанется. Если мы говорим о помощи, да, вы поможете, да, вы поучаствуете, но напрягаться сильно вы не будете. Это тоже хороший знак. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.